Добрый день, ребята, вернее, добрый вечер. Сегодня 26 июня, 6 часов вечера. Ну и продолжается наш морской муравейник, скажем так. Посмотрите, как много людей купается. Несмотря на то, что начинается шторм, поднимается волна, людей очень много. Некоторые пишут, что это не Анапа. Нет, ребятки, это Анапа. Очень много отдыхающих, очень много людей. Все купаются, наслаждаются солнцем, теплым морем, играются на волнах. Начинается шторм, я уже сказала, перебаламутила всю воду. Вода немного мутная, но тем не менее все так же теплая. Люди купаются, играются. Хотелось бы немножко вас предостеречь, будьте аккуратны на каменистых пляжах в такую погоду, потому что волна может вас сбить с ног, и вы можете пораниться об острые края каменных валунов. Ну а так погода продолжает радовать, грозы нет, дождя нет, чудесная, жаркая, солнечная погода. Ждем вас в гости, приезжайте, убедитесь сами. На море просто муравейник, на море просто жесть. Подписывайтесь на наш канал, заходите на наш сайт, ссылка в описании, ставьте лайки и приезжайте в гости в Анапу.